Леонид Сергеев «Ветер». Где-то в стране не близкой кто-то вздохнет глубоко, воздух придет в движение, перемещаясь вдаль. Так возникает ветер из дуновения грусти, легкий, чуть заметный, трепетный, как печаль. Он набирает силу, соединяя вздохи, змейкой струится в кронах, мышкой шуршит в траве. Звуки его пугают, звуки его тревожат. Ветер смывает в небо, прячется в синеве. Ах, до чего ж просторно, ах, до чего ж свободно. Крепкий забор высокий ниткой лежит внизу. Пьяный от очищения бьет облака, как сокол, и, собирая перья, вяжет из них грозу. А на земле смятение, все в ожидании бури прячутся по домам. Мрак заползает в норы и затыкает щели, не оставляя места воздуху и словам. Я боюсь бури, буря, ведь это ж ветер, посланный издалека легким движением губ. Я раскрываю двери, я выхожу в поле, прошлое единица, что мы возводим в губ, и налетает буря, буря, нет, это ж ветер, бьется в мои ладони, хочет их оживить. Я поднимаю руки,